Самое трудное в этой песне не расколоться. Хотя можно и поколоться, что. Я вчера был чуть смурной, но по пять. А сегодня чуть шальной, но по три. Что шальным я буду завтра опять? Я на рубль заключаю пари. Полем ехал грека, рак с горы ему свистел. Сунул палец в реку, рак давно его хотел. Кто другой засунул по душевной простоте. Рак на пальце дунул и со свистом улетел. У папа была собака вообще. Она съела кусок мяса в борще. Папа погрел ее поганой метлой. Потому что был голодный и злой. Тут недобрым часом греки на рака пролетал. Папа увидел мясо, он давно о нем мечтал. Однако что с метлою поспешил. Продал он собаку, ехать в Грецию решил. Оседлал он вороного коня. А коня дождичка в четверг полинял. Полинял он по лесам, по лугам. Чьи-то мысли дали волю ногам. Сейчас, подожди, сейчас тихо. Сейчас важно просто очень. Квинтэссенция. Мы в конюшне спали, грека раком вышел дверь. Мысли побежали без лошадей теперь. Раком, раком, река всех накормит до конца. Чтобы он сладким теком на цедрицу обтасал.